Джерелом влади є народ. Натомість антинародний режим Порошенка працює виключно в інтересах олігархів та купки можна власти. Відповідно, олігархи не платять ані належних податків до бюджету, ані належної зарплати своїм робітникам, користуючись тим, що народ церкви. Влада підвищує тариф, вирішує питання бюджету, проблеми, проблеми підприємств, які наближені до влади за рахунок півних людей. Наш терпеть бурварден, без без предела, с мы не будем. Кого мы Когда говорят слово господин, такое впечатление, что вроде как мы кого-то не добили. Поэтому товарищ, мне больше такое слово нравится. Вот он левых взглядов, правых взглядов, скажем так, левый националист. Левый националист, я, скажем так, коммунистических взглядов. Поэтому требования. Мы тут не пришли друг к другу морды быть. Хоть с правого сектора сюда беди, там, за свободы. Людям глаза выскажут, выскажут свою позицию, свое мнение. Вот возле меня коммунист, первый секретарь Красногвардейского райкома, инженер Южмаша, тоже хочет сказать, кандидат в депутаты по 27-му. Я не соглашусь с тем, что мы должны быть врагами с Россией. Я дважды училась в Москве, и каждый раз знали меня как с Украины, я про я им пела украинские песни, я им читала Шевченко. И для меня самым большим подарком было, когда последний день экзамена у меня украли кабзаль. Виктория Шилова, я хочу сказать несколько слов по поводу того, что за два с половиной года эта власть, в принципе, 25 лет эта власть убивала рабочий класс и убивала людей труда. Кто у нас сегодня в почете? Кто на богатых машинах, у кого хорошие квартиры, у кого есть деньги, они считаются нормальными людьми. А кто у нас нет почти? 95% населения. Нищие, грязные, бозы. А сегодня, оказывается, Днепропетровске еще забирают квартиры за то, что люди платить не могут. То есть зарплату не платят и квартиры забирают. Очень удобно. И в это же время повышают ЖКХ. ЖКХ это тарифы, которые они делают сами, и они непрозрачно. Газ украинский стоит 50 долларов. И его хватает для того, чтобы обеспечить все украинское население. Об этом говорю не только я, а даже Юлия Тимошенко каждый день со своего телевизора. Для того, чтобы понять, как планируется цена света, так он завышен в 20 раз в отношении населения. То есть все это понятно. Зачем это делается? Это делается геноцид народа для того, чтобы довести наш народ, 45 миллионов, 42 миллионов пока, а был 52 в 1991 году, чтобы осталось 15-20 миллионов белых рабов, которые у них будут работать на этой территории. А если вы сомневаетесь в том, что власть в Украине захвачена олигархами с тремя паспортами, которым плевать на нашу родину, на нашу землю, я сама из казачьего рода, казак Шила был еще с Богданом Хмельницким по Тарасу Гульби, помните, да? Вспоминал. Так вот, настоящие, к сожалению, воины-мужчины сейчас почему-то не противодействуют этой страшной власти и не спрашивают у нее, а почему умирает народ, а почему за два с половиной года 500 тысяч человек украинцев, кстати, этнических, коренного населения славянского, полегло от голода, от холода, от войны, от тарифов. Уважаемые мои друзья, товарищи, коллеги, э, паны, господа, как угодно, неважно, Сейчас идет борьба между олигархами и народом Украины. И если мы это не осознаем, мы не поймем, что никакими митингами, никакими выступлениями, пока эта власть не уйдет, мы ничего не сделаем, мы будем умирать. Умирать на своей стране, в своей стране в качестве рабов. Вот и все. Зачем им был нужен Евросоюз, чтобы сряда там свои миллиарды награбленные? Зачем им нужна НАТО, чтобы прикрыть эти миллиарды? Зачем им нужны мы, чтобы на них работать? Вот и все. Так это или нет? Да. А, это так. Я не буду говорить тут про выборы, говорили, не надо никаких выборов. Если я Верховную Раду попаду, я ее буду разгорять, чтобы вы понимали. Нормальных людей там нету. Вот. Нету там, это Турцов, который там, понимаете, это вся Верховная Рада. Посмотрите, что они делают, какие законы не принимают. Они выступают за великом и убивают людей. Они говорят о патриотизме и убивают украинцев. Они говорят о том, что не любят наш народ и сдают под внешнее управление. Вы извините, но это, мне кажется, ненормально. Мы пацифисты, то есть люди, которые не принимают оружие как таковое, да? Только мирные методы, выборы только мирные методы. Непротивление злу насилием? может быть. Но как по-другому мы можем их убрать, я не знаю. Только выборами и не продаемся за гречку, не продаемся за вкрученные лампочки, покрашенные подъезды, пусть они это делают. А сами думайте, за кого голосовать. Они всегда добрые на выборах, а потом Потом они с каждого потраченного рубля заберут я миллиард рублей тебе. Пару, гривен, долларов, шекелей, фунтов, стерлингов. Как вам больше нравится? Евро, ну, которое они очень. Спасибо я большое.